Ребята, мы такие сейчас с ним просто сидим в телефонах, и выходит бабуля. Сейчас мы вам расскажем. Сейчас уже время 18:20, и сидит бабуля. И оказывается, вот эти люди поедут с нами на самолете. Мы сидим такие, почему они не уходят? Рейс, это последний рейс туда только. И мы такие, ну, наверное, полетят с нами. Мы, ну, типа, не знаем, что ли. И у нас уже сейчас 18. На последнюю доставку, на последнюю заставку, на последнюю заставку. Заходите. О, заходим. Ой. Здравствуйте. Здравствуйте, мы вместе. Да, я уже так понял. Билеты давайте. Билеты. Опа, и опа. Билеты вот. Все верно, ложите и можете садиться по местам. Ваши места 1 и 2. Вау, повезло. Хорошо, спасибо. Удачного полета, спасибо. О, можно положить чемодан, да. Ну, кстати, нам не сильно больше. Давай поймем. Да ничего. Ребят, мы уже сели в самолет. Я очень страшно, я никогда не ездила в самолетах. И вот мы безумно хочу спать, так что я сейчас лягу поспать. И вот нам лететь туда 6 часов. Мне очень сильно страшно. Вот. Такие дела.